Добрый вечер, всем привет. 14 декабря. На улице метет метель. Вот, снегу навалило сколько. А мы печем печенье. Берем 1,5 чайной ложки дрожжей, 1 столовую ложку сахара и 60 миллиграмм, там как грамм, короче, молока. Все это перемешиваем и оставляем на 10 минут. Через 10 минут добавляем пачку сливочного масла 180 грамм растопленного. Перемешиваем все. Пачку ванилина. Перемешиваем все. Добавляем 350 грамм муки и замешиваем вот такое тесто. Тесто накрываем полотенцем и оставляем на 30 минут. Как тесто подойдет, раскатываем пласт толщиной 1 миллиметр. Посыпаем сахаром, складываем надвое, раскатываем скалкой. Опять посыпаем сахаром, раскатываем, одну половину переворачиваем на другую. И опять раскатываем скалкой, опять посыпаем сахаром. Так 3 раза. Затем, значит, раскатали, нарезаем печенье, выпекаем в духовке. Вот. Время занимает немного, но получается вкусняшки. Снег пошел сильнее. Видите, какой на фонаре видно. Метет еще больше и сильнее. И стало холоднее. Вот, температура уже доходит до 16 градусов мороза. Вот. Пока поднимается тесто, мы делаем салатик. Нарезаем огурцы. Значит, выдавливаем чеснок, 4 зубчика у меня, полголовки репчатого лука. Вот нарезала 1 большую картофелину и порежу сейчас яйца. Так, нарезаем яйца. У меня вот такая штуковина. Ее быстро и удобно. Вот раз, готовый, снял. Но одной рукой неудобно, поэтому вот задевает у меня здесь. Так, открываем ее дальше. Ложим поперек. Еще раз. И яйца нарезаны. Ну и так все остальные. Так, порезали яйца. Добавляем сюда. Ну вот, горошка у меня не было, я положу бондюэль. Ничего, он тоже съедобный. Вот. Вот так вот. 3 ложечки хватит, чтобы не было одного гороха там. Вот. Так, посолили, поперчили. Сейчас добавляю сметану и все перемешиваю. Добавила немного тертого сыра, натертого на терке. Все перемешиваю, и салат готовый. Как салат называется, не знаю, я придумала его сама. Но получилось вкусно. Если вам понравилось, ставьте лайки. Буду всем премного благодарна. Всем пока. Ну вот, прошло 30 минут, тесто подошло. Вон, мягенькое такое стало. Раскатываем пласт. Раскатали пласт, посыпали сахаром вот весь. И теперь вот переворачиваем сюда. Ложим друг на друга. Вот так. Ровненько. Теперь посыпаем опять сахаром. Вот так эту часть. Вот. Тоже перекладываем друг на друга. И аккуратненько раскатываем тесто. Вот. Вот, трижды, значит, обсыпала сахаром и складывала и раскатывала. Ну, в общем, по 3 раза. Вот, получился вот такой ромб, обсыпала его сахаром. Теперь нарезаю вот на такие ромбики небольшие, тоненькие полосочки. Вот так вот. Ну, можно было фигурным чем-то. У меня есть для чебуреков крутящаяся такая штуковина. Но она что-то задевает у меня. Поэтому я решила воспользоваться, как обычно, ножом. И нарезаю вот так вот. Вот, нарезала. И теперь поперек. Ну, где-то вот так вот тоже. Одну часть. Вот вторую часть. И третью. Вот так вот. Ну, теперь нагреваем духовку
перекладываем на лист наши печеньки и выпекаем в течение 15-20 минут на 180-200 градусов. Результат посмотрим. Вот результат. Вот такие печеньки. Ну, еще остальные жарятся, пекутся. Ну, и это салатик. Если вам понравилось, ставьте лайки. Буду всем благодарна. Всем пока.